идем себе на расслабоне, костыль под мышкой, по воды, тут автомат. И тут из-за дерева вот так выпадает первый и начинает стрелять. Ну, судя по всему, не подготовленный, потому что ну, я бы, например, просто из-за дерева вот так бы справа высунулся, меня бы не видно было, только автомат, щелк-щелк, все. Ну. А он именно вот так вот, мы с костылем упали, растянулись, ну, навалили ему в каску, потому что вот эти наши украинские патроны, украинское производство, они свинец, они не про вообще их не броня, они вот прям вообще ничего. Мы достали плиту с его броника, короче, стреляли всеми видами 5.45, короче, ну только один тоже что бронебойный сиреневый, ну, закацапские патроны, то немножко сбил красную гнатину сделал. Все. Плюс у них плитоноски толстые с кевларом, короче, ну. Mm -hmm. они же через каску, через лямки только прострелили ну. mm -hmm. Вот так вот.